Когда вы чихаете, не нужно себя сдерживать. Вы таким образом снова не даете себе проявиться. Почему вот вы чихаете и себя сдерживаете? Вы не задумывались? Именно потому, что «а что подумают другие?» Вы, бляха-муха, естественный процесс. Вам хочется выбросить оттуда. Это защитная реакция вашего организма, нашего, естественная. А вы сдерживаете ее. Потому что какой-то сосед где-то там или прохожий на улице скажет, что вы некультурный, рот не закрываете. Вы калечите себя. Вы не можете даже нормально чихнуть, кашлянуть нормально, высморкаться, когда требует эта ситуация. Вы ждете, когда появится удобное что-то там. А знаете почему? Потому что вас задрочили этой культурой.